На площадке команды «Дом природы» Робера прослушайте составы играющих команд. Команда «Дом природы» выступает в запрещенный комбинированный футбол. Без номера Даниил Перпичный, номер 23 Артур Федоренко, номер 10 Кирилл Иван, номер 14 Ильдар Солоденко, номер 11 Николай Лежев, номер 77 Сияга Амальдин Шакир, номер 9 Владимир Филиппов, номер 4 Марат Михайличенко, номер 89 Зиран Кафаров, номер 5 Эрнест Беджен. Команда Родео выступает в средней футболке. Номер 88 Дмитрий Манонин, номер 99 Максим Кожин, номер 7 Дмитрий Чудинский, номер 11 Никита Вылевский, номер 22 Евгений Павлов, номер 2 Денис Иваницкий, номер 66 Стефан Бородко, номер 23 Роман Кимчев. Встречу обслуживает бригада в составе Василий Паланчук, город Симферополь, Алексей Еремов, муниципальное образование Симферопольского района. Номер команды Родео Дмитрий Манонин 1-0. У команды «Дом природы» первый командный пол, первый половины встречи. Есть 5 метров, можно. Поставьте, пожалуйста. Поставьте. У команды Родео первый командный пол, первый половины встречи. Да.
Да, включайся, да. С ним до конца заехать. А наша смена. Иди в него. Стой. Володь, останься. Два Артур Сигаретка, 1-1. Блядь, там не свистите вы. Еще раз не знаю, Разделом Ароя Москву, первый двоечный. Чего у меня стать? Подложенным полка не было? Спокойно. Время, брат. Два человека за полем. Да как? Вот так. Вам всем Да не, не я знаю, что пришел, я Ходи на так. Нет. Опа. Были два брата. Они полы не смотрят нам. Есть дом! По сигналу. Один шаг назад, пожалуйста.
У команды «Дом природы», второй команды «Фол», первый команды. Объясняется команде Родео, которое нарушение правил было завершено в данном случае. На вопрос мяча дается 5 секунд. 4 секунды, 5 секунда уже возобновится. У команды «Дом природы», третьей команды «Фон». Леша, какой игрок? Леша, какой игрок карточку получил? Леша, какой игрок? 77 номер команды «Дом природы». Сията Армейза получает побеждение. У команды Родева видимо ноги получает побеждение. Ему так долго. Спасибо. У команды «Дом природы» четвертой команды первой половины.
По сигналу отходим, пожалуйста. Сядь сюда. Пора готовиться до нашего сменка. Идет последняя минута первой половины встречи. Дай мяч. Ворота пустые!
Команда Бикуни начинает заполнить футбольную позицию. Ходи! Жай! Слушай, сужай, как ему сужай! Что делаешь? Что делаешь? Пацаны, бросай! Иди, я остался. Что, я один? Рука только свободная. Через касание Желтая, просто желтая. Вратарь ворота стоит. Потом желтая карточка.
Я прохожу на лавочке, и кого-нибудь не Третій фол попривали. Надо, нет? Садись, ничего. Свои. С ним, Саша, до конца с ним! Один оставайся. Коля, переиграй все. Кирилл, куда кидаешь? Один логик. Хорошо, еще! Дальше! Коля, спина!
Вячеслав Славянцев, заполните, пожалуйста, протокол. Хоккей момент 2-1. Они заявили, а мы не сыграли. Сейчас, чтобы мы уже поставил. Ну, флешка как бы, ну, это же. Я запомнил? Пацаны, я пас отдал! Я отдал пас! Первый командный фол враждебный. Захар, на своем смену! Я пойду вперед. Плотнее! Просто туда, давай, подняй, открой! С ним идет! Давай, прости, Тёня! Четвертый фол.
Номер команды Иванова Чудинский 2-2. Идет последняя минута матча. Вася, время выше.